Ми які заходили? Куда он сейчас ложит? Сюда или туда? Ложить? Да. Сюди. А, в тебе наушники не показують туди звук? Не, блядь. Я понял, це То хуйня. есть он сейчас куда стреляет вообще? То есть это стреляет оттуда? Туди. Ні, ззаді. Наши? Туда? Да. Ну вони сильно близько ложать. Вони ложать взагалі от, блядь, на поле буквально перед нами. Ну от дивись, зараз. Все, во. Бачиш? Перемещаемся понемногу сюда, к нам. Блядь, нас вещей засує, Так, да? давайте я гляну, куда, блядь, вообще